Всем привет, уважаемые зрители, с вами Константин. Сегодня у нас продолжение рубрики механики Star Citizen, и в центре внимания у нас новый заправочный кораблик Starlight. Саму механику дозаправки кораблей в последнем патче тоже подтянули, давайте же разбираться, что к чему. Итак, Starlight небольшой заправщик для маленьких кораблей средних, и у него две цистерны на 20 СЦУ каждая. Здесь есть у нас держатель снизу, ухват так называемый. При нажатии на кнопку открывается снизу крепление и сверху, для того, чтобы мы могли выполнить съем бочки. Повторное нажатие, естественно, соответственно, закроет все это дело. Также был приятно удивлен тем, что у корабля есть 4 пушки второго размера, которые доступны от пилота, от одного человека. Маленький заправщик с хорошими пушками, 4 второго размера, которые я, соответственно, заменил на дедболты баллистические. Здесь у нас кнопочка лифта, которая вызывает лифт. А здесь кнопочка управления лифтом, которая позволит нам осмотреться внутри корабля. Лифт поднимает нас в инженерный отсек. И здесь сразу слева у нас энергоустановка Power Plant, дальше у нас квантовый двигатель, Jump Drive, радар. С другой стороны снизу 2 охладительных кулера первого размера и 2 щита первого размера. Тут есть фьюзики. Все это в непосредственной близости от пилота. Это хорошо, потому что во время боя бывает, что выбивают пауэрплант или же кулер, и нужно выскочить, правую кнопку мыши на ремонтном мультитуле зажать, отремонтировать это дело, запитать корабль, обратно прыгнуть в кресло и успеть улететь. То есть это удобно, то что все расположено рядом с пилотом. Далее у нас здесь есть инженерный терминал, который позволяет тоже мониторить и анализировать проблемы на корабле. Можно какие-то двери блокировать, разблокировать, какие-то пушки включить, отключить, чтобы питание на них давать, не давать и так далее. Вот. Смотрим дальше, у нас здесь шкафчик для оружия ручных, можно поставить 2 ствола в эти держатели, и здесь сверху потрошки, так сказать, магазинчики, да. Напротив у нас тоже шкафчик для дополнительного костюма, здесь можно будет размещать еще один какой-нибудь костюм. Здесь у нас кухонька маленькая, здесь у нас кроватка для логаута, здесь у нас санузел. Здесь у нас унитаз, который можно убирать, и сверху будет душевая кабина. Ну, это все механики еще мытья и подмывания не работающие в ожидании, так сказать. А вот зеркало, то, что завезли, и оно работает, вот это уже по красоте, конечно, потому что не везде сейчас еще зеркала в кораблях работают. Где-то работали, потом опять их отключили на переделке, наверное, и так далее. Управление светом здесь есть, дверями и так далее. Теперь давайте мы сейчас разлочим наш корабль для того, чтобы снять цистерны. Для этого нам нужно сесть в кресло пилота и прожать кнопки правый Alt плюс K. Сейчас, когда компоненты разблокированы, можно идти снимать цистерны, пушки, какие-то модули тягловыми лучами и так далее. Но пока мы за пилота сидим, сразу можно сказать про втолы. Нажатием кнопки K мы разворачиваем боковые движки в вертикальное положение, усиливая тягу вертикальную. Если нажмем опять K, они вернутся в исходное положение, и теперь у нас горизонтальная тяга усилена. Итак, все модули Starlight разлочены, можно снимать цистерны. Удерживающий механизм открываем, чтобы левую бочку, вот эту внутреннюю, можно было без проблем достать и установить обратно. Я для себя использую вот эти вот зеленые лампочки, 4 штуки, как индикацию. То есть они должны быть в нижней части бочки. На первой бочке они смотрят от пилота на меня наружу. На второй бочке внутренней они смотрят на пилота, ближе к пилоту. Этот момент запоминаем, просто чтобы потом без проблем устанавливать бочки. И должны быть они, конечно же, ну, не бочки, цистерны, простите. Они должны быть установлены в нижней части. Тягловым лучом я зацепил, достал, положил в сторону пока, и вторую также. Кстати, вот еще один ориентир, надпись МИСК на второй бочке внутренней, она должна быть вверху, если вы будете устанавливать. Колесиком мыши выкручиваю, отхожу и вытягиваю бочку. Теперь, чтобы установить это все дело обратно, также беру макслифтом, удерживаю кнопку R. И благодаря кнопке R я могу мышкой вот так вот вращать по всем осям. А продольная ось, самое важное, чтобы вернуть наши 4 зеленых лампочки в нижнее положение, колесиком мыши прокручивается. Вот так.
Но также я еще помню, что первая бочка ставится этими зелеными лампочками к пилоту. Значит, разворачиваем вот так. И аккуратненько пытаемся завести бочку обратно. Если видите, что начинает упираться, лучше отпустить и обратно поднять. Все, первую бочку поставили. Как только зеленый подсвет появился, просто левую кнопку мыши клацаем. Со второй бочкой должно быть проще. Здесь уже наши зеленые индикаторы, так сказать, смотрят на меня. И тоже должны быть в нижнем положении, чтобы все было ровно. И колесиком мыши подводим. Зеленый подсвет, левая кнопка мыши, все установили. Ну и ухват закрываем обратно, держатель. То есть ничего сложного. После того, как вернулись за штурвал корабля, не забудьте залочить все порты обратно. Прожимаем правый Alt плюс К еще раз. Красная надпись с экрана ушла. Теперь нужно нам заправить все эти цистерны для того, чтобы заправлять другие корабли. Нажимаем F1 или F2, открываем обе глаз. Здесь у нас есть обслуживание. И есть кнопки вручную. Две цистерны рекомендую заполнять и квантом, и водородом, чтобы у вас с собой было и то, и другое. Нажимаем кнопку вручную и заполняем первую цистерну квантом. Покупаем на 20 тысяч. Идет заполнение. Теперь вторую цистерну заполняем водородом. Гидрогеном, так сказать, да? Покупаем. Теперь у нас есть с собой и то, и другое. И мы можем помогать другим пилотам или же выполнять миссии. А миссии у нас добавлены разработчиками новые, конкретно под механику заправки. Вот она, заправка. И здесь уже я немножко попроходил, но вы будете начинать с 19-тысячных миссий. В принципе, для корабля такого размера нормально. Но когда уже начнутся более серьезные корабли, то топлива на этом корабле будет недостаточно, чтобы проходить некоторые миссии. Потому что баки у них большие и хотят они много, эти кораблики. Там, естественно, будет целесообразно применять такой корабль, как Starfarer. Но, тем не менее, начинать прокачивать репутацию, зарабатывать какие-то денежки вы уже можете с 19-тысячных миссий, а репутация у нас будет прокачиваться вот это. United Wayfarers Club. Теперь рассмотрим механику заправки ботов на вот этих самых миссиях по 19 тысяч. Когда мы подлетели к нашей цели, так сказать, нашли корабль, у которого нету топлива, ему нужно помочь. Наша задача быть в боевом режиме обязательно и на кнопку Т взять в лог этот самый корабль. Сейчас я нажал кнопочку Т и взял его в лог, справа он на визоре появился. Однако, если этого не происходит после нажатия на Т, обращайте внимание на радар. На радаре должна быть энергия. Если вы тыкаете кнопку Т и ничего не происходит, значит у вас отрубился радар. Такое бывает, нужно просто дать на него энергию. Вот. Теперь, когда я нахожусь в боевом режиме и корабль залочен на кнопку Т, нажимаю на кнопку М и активирую заправочный модуль. При этом происходит у меня выдвижение моего шланга, так сказать, с правой стороны корабля. Теперь давайте немножечко ближе подсунемся к передней части Аегиса Варлока. И вот примерно в таком положении уже можно нажать комбинацию клавиш правый Alt плюс N. И на экране написано «Ожидание разрешения на стыковку». Теперь ничего не делаем и ждем, пока Титан сам пристыкуется. Иногда из-за плохой работы серверов это затягивается вплоть там, до нескольких десятков секунд. Сейчас все произошло быстро, по звуку было слышно. Все, мы пристыкованы. Теперь наша задача заправить этот Авенджер. И здесь у нас на приборной панели есть кнопочка, вот такая вот, развертывание. Fuel, надпись, да? Нажимаем на нее левой кнопкой мыши. И у нас сверху спускается заправочный терминал. Здесь тоже с удержанием кнопки F, левой кнопкой мыши клацаем на экран, еще раз клацаем. И здесь наблюдаем, так сказать, все настроечки. Здесь у нас
устанавливается цена на виды топлива, это если мы будем заправлять других игроков. Вот, они будут, наверное, соглашаться или не соглашаться платить, когда увидят цену, да. Вот. Но сейчас мы делаем миссию, и это нам не нужно. Стрелочка влево позволяет нам забрать топливо, и то, если добро дано с другой стороны. Естественно, так просто мы забрать его не можем. Вот. Но нам сейчас нужно заправить корабль. Следовательно, нам нужно нажать стрелочку вправо, открыть кран. Двумя видами топлива нужно заправить, так сказать, непись. Тут даже есть подсказочка, вот что он хочет, да, он хочет 8 СЦУ водородного топлива, а квантового топлива ему даже не нужно. Миссии по-разному бывают, рандомно, бывает нужно только квантовое, водородное не надо, бывает и то нужно, поэтому нужно брать с собой и то, и то. Вправо нажимаем стрелочку раз, два, и у нас пошло заполнение, пошел процесс. И происходит выполнение миссии таким образом. Есть кнопочка «Прекратить», но в нашем случае нажимать ее, конечно же, не нужно, если мы хотим выполнить миссию. Вот. Экран нам больше не нужен. Нажимаем «Убрать». И обращаем на то внимание, что корабль сам отстыковался и улетел. Иногда нужно отстыковаться самому, просто пролетев немножко вперед. Нажимаем на «М» опять. Убираем оборудование. И в принципе мы готовы. Обратите внимание, только что сверху выскочила надпись «Получен чертеж». То есть за эти миссии нам еще выдают чертежи, которые мы можем использовать в крафте. Это тоже хорошо. Многие игроки в Star Citizen, в том числе и я, любим фармить космос на истребителях, особенно в звездной системе Никс, где нужно преодолевать большие расстояния между миссиями, соответственно тратить много топлива, а у истребителей топливные баки маленькие. И вот наконец нам разработчики в последнем патче добавили возможность дозаправки прямо в космосе. Нажимаем «Контракты», выбираем маяки, которые то работали, то не работали, но сейчас нам завезли туда функцию дозаправки, и один маяк у нас хороший есть. Выберите вариант «Услуга по заправке» и нажимаете «Транслировать маяк». Также вы должны понимать, что у этого маяка есть кулдаун, где-то 15 минут. То есть нельзя тыкать постоянно на эту функцию и каждые 2 минуты вызывать заправщика. Примерно раз в 15 минут. Сейчас вот был звук выхода из кванта, и ко мне прилетело 3 корабля. На радаре это видно. Пожалуйста, прилетел целый Starfarer, тяжелый топливный корабль, и его сопровождают 2 Скорпиона. Вот один Скорпион, вот второй Скорпион. То есть он всегда с боевой поддержкой. Итак, наша задача теперь пристыковаться к Starfarer. Для этого нужно обязательно взять его в лог. Нажимаем кнопку Т. Теперь он у нас залочен. Справа на визоре это видно. Напоминаю, что радар должен быть включен, чтобы это произошло. И пристраиваемся сзади. Оборудование здесь уже подготовлено. И этот бот готов нас заправлять. Подлетели ближе и нажимаем правый Alt плюс N. Запрос на стыковку. Ожидайте разрешения на стыковку. Ожидаем. И пошла автоматика. Автоматика сама нас подхватила. Происходит стыковка со Старфарером. Кстати, у Старфарера цистерны подходят к кораблю Старлайту. Они взаимозаменяемы. Что у Старлайта, что у Старфарера. Просто Старфарер крупный заправщик. У него этих цистерн штук 8. Дальше нажимаем F1. Открываем мобиглаз. Обслуживание. И производим дозаправку гидрогеном и квантовым двигателем. Подтвердить покупку. То, что здесь вам показала транзакция не прошла или еще что-то, на это не обращайте внимания, дозаправка произошла. Еще сама система вся сыроватая. Теперь можно нажать «Отмена», и происходит расстыковка. Starfarer отлетает. А мы можем убедиться в том, что мы действительно заправлены. Если я перейду в навигационный режим, и вы посмотрите в левый верхний угол, где вот дергается мышка, у меня показывают 1.58М и 1.89, это полный бак у меня должен быть. Но на самом деле это старый баг в Star Citizen, это не отображает
реальности сейчас мы просто прыгнем в любую сторону, в какую-нибудь, и этот индикатор обновится. Оп. Сразу выходим из кванта и обратите внимание, что индикатор обновился, у нас полный баг. То есть все работает, все получилось, можно пользоваться, но раз в 15 минут. Для заправки топливом других игроков пилот Старлайта должен залочить цель, которую хочет заправить, на кнопку Т и подготовить заправочное оборудование. Пилот Поляриса отправляет запрос на стыковку пилоту Старлайта. Пилот Старлайта подтверждает на левую квадратную скобку стыковку. Пилот Старлайта через заправочный терминал открывает краны на подачу топлива для Поляриса. Пилот Поляриса указывает количество топлива и подтверждает процесс. И сразу в этот момент пилот Старлайта наблюдает за тем, как его канистра с топливом полностью опустошается, так как Старлайт слишком маленький заправщик для Поляриса. Полярису нужно больше. Размеры заправочного корабля Starlight позволяют ему размещаться в верхнем транспортном ангаре капитального корабля Polaris. Однако, если вы попытаетесь закрыть ворота ангара Поляриса, выяснится, что Starlight слишком высокий корабль для этого ангара. И если вы попытаетесь войти в квант, то эти ворота так или иначе начнут закрываться автоматически, и будет то же самое. Если сильно хотите взять Starlight с собой, через инженерный терминал Поляриса можно заблокировать закрытие ворот, прожав вот этот вот замочек. После блокировки ворот ангара можно спокойно входить в квант и не переживать за то, что ворота начнут закрываться. Несмотря на то, что Starlight заправочный корабль, его боевые возможности восхищают. 4 пушки второго размера от пилота, на которые я установил баллистические дедболты, и 27 тысяч единиц здоровья только в корпусе, не считая всех остальных компонентов, позволяют ему неплохо себя чувствовать в разных несложных миссиях, в том числе и в боевых сценариях. На данный момент Starlight новый корабль, ему несколько дней, и купить его в игре за игровые деньги пока нельзя, будет доступен через несколько месяцев за игровые. Но на сайте купить за реал, за $55 уже можно сейчас, с пожизненной страховкой. Пожизненная страховка изменится на 6-месячную или что-то в этом роде уже в ближайшем будущем, все быстрее по окончанию фрифлаев, выставки, которая сейчас идет, может чуть позже. Поэтому имейте в виду хороший сейчас вариант, у кого есть возможности и желания. И далее в апгрейдах, имея уже этот корабль, справа я могу выбрать корабль, который будет дороже, и при этом я перенесу страховку пожизненную со своего Старлайта на какой-то корабль, который я хочу подороже, и при этом я еще сэкономлю $60. На этом, мои дорогие зрители, видео подходит к концу. Если контент по душе, поставьте, пожалуйста, лайк и подпишитесь на канал, чтобы не потерять его из виду. А если задумались о покупке Star Citizen, обратите внимание на реферальную ссылку в описании под этим видео, перейдя по которой вы попадаете на официальный сайт robertspaceindustrials.com. В графе реферал уже будет вбит реферальный код. Регистрируйтесь, покупайте игру и становитесь обладателем 50-тысячного бонуса себе на аккаунт. Также в описании под видео есть ссылочка на наш Discord, где мы вместе собираемся, играем, учим, обучаемся и так далее. Также в описании есть ссылочка на нашу корпорацию. А на этом я буду заканчивать. Еще раз спасибо тебе, дружище. Пока-пока и до скорых встреч. Hold your arms beneath me, plank boards keep the time.